нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой, и глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Разрешите доложить, коротко и просто. Я большой охотник, жить лет до 90. А война, про все забудь, и пенять не вправе. Собирался в дальний путь, дам приказ отставить. Грянул год, пришел черед, нынче мы в ответе за Россию, за народ и за все на свете. От Ивана до Фомы, мертвые или живые, все мы вместе, это мы. Тот народ, Россия. А поскольку это мы, то скажу вам, братцы, нам из этой кутерьмы некуда податься. Тут не скажешь, я не я, ничего не знаю, не докажешь, что твоя нынче хата с краю. Невелик тебе расчет думать в одиночку. Бомба, дура, попадет с дуру прямо в точку. На войне себя забудь, помни честь, однако. Рвись до дела, грудь на грудь. Драка, значит, драка. И сказать не премину, дам свою оценку. Тут не то, что в старину, стенкою на стенку. Тут не то, что на кулак, поглядим, чей дюже. Я сказал бы даже так. Тут гораздо хуже. Ну да что о том судить? Ясно все до точки. Надо, братцы, немца бить, не давать отсрочки. А настанет смертный час, значит, номер вышел. В рифму кто-нибудь про нас после нас напишет. Помню, как памятный вечер падал платочек твой в плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И ты со мной не сегодня, любимой, родной. Знаю, с любовью ты из головы прячешь платок дорогой. Кончится время лихое, с радостной вестью приду, снова дорогу к милой породу я без ошибки найду. И вновь весной под знакомой ветвистой сосной милые встречи, нежные речи нам возвратятся с тобой. Милые встречи, нежные речи нам возвратятся с тобой. 100 раз закат краснел, рассвет синел. 100 раз я клял тебя, песок моздокский, пока ты сжег насквозь мою шинель и блиндажа жевал сухие доски. А я жевал такие сухари, они хрустели на зубах, хрустели. А мы шинели рваные настелим, и ну жевать такие сухари. Их 10 лет сушили, не соврать.
Да ты еще их выбелил, песочек, а мы в воде, бывало, их размочим. И ну жевать, и крошек не собрать. Сыпь пощедрей, товарищ старшина, пируем и солдаты, и начальство. А пули, пули были, били часто. Да что о них рассказывать? Война. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кровати тайком ты слезу утираешь. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мной не случилось. Смерти не страшна, с ней встречались не раз мы в степи. Вот и теперь надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. Дорога была минирована. Но мы это поняли слишком поздно, и уже не имело смысла возвращаться обратно. И мы решили идти дальше. Я впереди, он сзади, а потом менялись местами. Мы ступали след в след, кое-где мины выглядывали из-под снега. Темные коробочки, припорошенные снегом, такие безобидные с виду. Мы ступали след в след. Мы вспотели, хотя мороз был что надо, и сердце замирало, останавливалось и начинало биться не прежде, чем нога опиралась на твердое, и вновь замирала перед следующим шагом. Потом пошел снег, потом послышались взрывы и крик, крик. Ложись, ложись так, Квашу, Квашу, так, так. А дальше же. Дальше не помню, только дорога, и сердце замирает, и останавливается, и начинает биться не прежде, чем нога опирается на твердое, и вновь замирает перед следующим шагом. Я ждал ее, как можно ждать любя, я знал ее, как можно знать себя. Я звал ее в крови, в грязи, в печали, но час настал, окончилась война, я шел домой, навстречу шла она, и мы друг друга не узнали. Она была в линялой гимнастерке, и ноги были до крови натерты. Она пришла и постучала в дом, открыла мать. Был стол накрыт к обеду. Твой сын служил со мной в полку одном, и я пришла, меня зовут Победа. Был черный хлеб белее белых дней, и слезы были, соли солоней. Все 100 столиц кричали вдалеке, в ладоши хлопали и танцевали, и только в тихом русском городке две женщины, как мертвые, молчали. Мы так давно не отдыхали. Нам было просто не до отдыха с тобой. Мы пол Европы по-пластунски пропахали. И завтра, завтра, наконец, последний бой.
Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Четвертый год нам нет житья от этих фрицев. Четвертый год соленый пот и кровь рекой. А мне бы в девчоночку в хорошую влюбиться, а мне б до родины дотронуться рукой. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Нас не нужно жалеть, ведь и мы б никого не жалели. Мы пред нашим комбатом, как пред Господом Богом чисты, на живых поражели от крови и глины шинели. На могилах у мертвых расцвели голубые цветы. Нас не нужно жалеть, ведь и мы б никого не жалели. Кто в атаку ходил, кто делился последним куском, тот поймет эту правду. Она к нам в окопы и щели приходила поспорить ворчливым охрипшим баском. Пусть живые запомнят, и пусть поколения знают эту взятую с боем суровую правду солдат и твои костыли, и смертельная рана сквозная, и могилы над Волгой, где тысячи юных лежат. Это наша судьба, это с ней мы ругались и пели, подымались в атаку и рвали над Бугом мосты. Нас не нужно жалеть, ведь и мы б никого не жалели. Мы пред нашей Россией и в трудные годы чисты. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Распудрявый гром зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Лен зеленый, да лен пудрявый, да распудрявый резной. Распудрявый гром зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Зеленый, да тем пудрявый, раз пудрявый резной. А смуглянка-молдаванка отвечала парню лад. Партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны в том покинули родной. Ждет тебя дорога к партизанам в лес густой. Раз пудрявый, клен зеленый лист резной. Здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен пудрявый, да раз пудрявый резной. Пудрявый, клен зеленый лист резной. Здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен пудрявый, да раз пудрявый резной.